такой паук, короче, ползет. Знаете, что это такое? Это роутер. Роутер Xiaomi BE 10000. Давно обещал 10-гигабитный роутер, Wi-Fi 7 роутер от Xiaomi с классными функциями, с двумя 10-гигабитными портами и другими всеми портами 2,5 гигабита. При том, что этот роутер имеет достаточно немаленькую цену, но это честная десятка с активным охлаждением на процессоре Qualcomm. Какой процессор мы потом еще обсудим с вами. Давайте посмотрим сразу, что у нас есть. Он тяжелый, он конкретно тяжелый. Смотрите, и у нас здесь есть 10-гигабитный порт на LAN RJ45, 10-гигабитный порт на SFP-шках, 4 2,5 гигабитных порта. Смотрите, на секундочку, у нас здесь есть USB-шка третья. И больше ничего. Есть, кстати, еще и подсветочка. USB 3 очень удобно, потому что вы можете здесь организовать Samba сервер. И плюс тут есть докер. Докер — это виртуальная среда запуска, допустим, каких-то Linux ядер с различными моментами. Если не знаете, что такое докер, читайте в гугле. Это не тема сегодняшнего обзора. Но через докер вы можете поднять и, допустим, Matrix, Transmission и всякую там VPN-серверы, но там тоже заморачиваться надо. Вообще очень интересно эти роутеры развиваются, потому что и BE 7000, и BE 10000 получили первые свои сборки, не совсем новой версии OpenVRT, но уже работа ведется и уже первые результаты есть. Я рассматриваю его конкретно на китайской прошивке. На китайской прошивке он очень мощный, с очень классным покрытием. Это мы с вами рассмотрим обязательно, но что необходимо на этом роутере вот делать. Как вообще использовать десятку? Ну, во-первых, десятка, 10 гигабит, вам нужен провайдер, нужен, не нужен, вопрос такой, потому что вы здесь можете 2,5 гигабита завести интернет, а 2 десятки использовать для дома. Я использую 10-гигабитные вот такие вот карты, кнапы с активным охлаждением, они дорогие до ужаса. Одна вот такая вот сетевая карта стоит порядка $350-400. Она вот на LAN RJ45. Кстати, многие адепты могут сказать, не знаю, мне попадались такие уникалы, которые писали, что ты чешешь через витую пару, через вот такой вот LAN RJ45 невозможно передавать больше, чем 1000 мегабит. Это предел технологий. Ребят, до 40 гигабит сейчас витая пара передает. CAT 6 передает десятку вот на таком расстоянии. CAT 7 это если подлиннее что-то надо. И CAT 7 передает до 40 гигабит в некоторых вариантах исполнения. Мы конкретно используем, ну вот здесь говорят SFP порт, что он поддерживает. Он поддерживает SFP модули. Я покупал вот такие вот SFP-шки на Алиэкспрессе по 1941. Вы сейчас видите даже скриншотик. На Алиэкспрессе честные SFP модули, они десятку тянут на мой вот такой вот свич, пожалуйста. У меня еще свич, смотрите, каким образом я делал, да. У меня есть свич на 2 LAN RJ45 на SFP-шках. Я в сам по себе роутер 2 SFP-шечки влупил. Не в ту сторону, вот, пожалуйста. И у меня 2 LAN RJ45 по десятке. На десятку можно заводить, например, NAS серверы 10 гигабитные. Можно компы обменивать, допустим, с NAS сервером через 10 гигабит. Это очень быстро. Например, внутри сети вы можете монтировать видео на NAS сервере. Я вот не знаю, TerraMaster какой-нибудь на SSD-шках 10 гигабитный, пожалуйста, прямо на NAS сервере можете монтировать видео. Вообще не вопрос. Такой роутер, при том, что он имеет еще и 2 гигабайта оперативной памяти, 12 антенн с 12 усилителями, амплиферами, да, и покрытие у него нереальное, просто нереальное. Мы вам сейчас покажем. Все это, кстати, тестирование будет сегодня по-другому, одним дублем, потому что появились умники, которые говорят, что мы подтасовываем результаты. Нет, мы сегодня покажем вот одним дублем, без каких-либо моментов. Но перед этим, пожалуйста, подписывайтесь на наш канал, нажимайте колокольчик, ссылки на роутер в описании под видео, как и на SFP-шки мы тоже разместили в описании под видео ссылочки. Кстати, здесь блок питания на 60 ватт, 12 вольт, 5 ампер, пожалуйста, 50 плюс 10, 60 ватт, достаточно мощный, тихий, прикольный роутер. Но есть же еще роутер Xiaomi BE, ну, Xiaomi 7000, который был когда-то, AX 7000 стал 7000-ным, BE-шкой 7000-ной, тоже с Wi-Fi 7. Какой из них лучше? А это мы скажем вам в батле. Если вы смотрите это на старте, батла еще нет, батл будет через пару дней, ссылка обязательно будет в описании под видео. Либо там она уже есть, пожалуйста, переходите, ну, конечно же, подписывайтесь. И сейчас еще одни адепты возникнут, я вам объясню. Дело в том, что данный роутер не имеет 6 ГГц и 320 МГц ширины канала, но это не значит, что это не Wi-Fi
седьмой роутер. Дело в том, что, опять же, некоторые умники появляются и кричат, что это не Wi-Fi 7, это не пойми что, это псевдо Wi-Fi 7. Нет, если бы вы были немножко умнее, пошли на wi-fi.org, открыли документ на там 80 с чем-то листов утвержденной спецификации, прочитали это все дело, вы бы поняли, что Wi-Fi 7 считается уже полноценным при наличии мультилинка, который здесь есть, 4К CAM, который здесь тоже есть, WPA3 протоколом, поддержкой 802.11be протокол, и это все здесь есть. А 6 ГГц, 320 МГц ширины канала, и 160 МГц должно быть, и здесь это есть. Ну и само собой мультилинк, мы уже сказали. А 6 ГГц и 320 МГц ширины канала это дополнительно в пакете Wi-Fi 7, который является частью 6 ГГц Wi-Fi 6E. Вот как там очень интересно это все обыграно, но в данном варианте это Wi-Fi 7. Те же самые телефоны его видят как Wi-Fi 7, компьютеры видят как Wi-Fi 7. Пожалуйста, не нужно разводить здесь приколов, потому что во многих странах Wi-Fi 7 не имеет 6 ГГц. Например, в Украине 6 ГГц заблокировано, как и в Китае. И, допустим, у меня Galaxy S25 Ultra не имеет 6 ГГц, как и, например, тот же мой Google Pixel 8 Pro. В нем тоже деактивированы 6 ГГц. Ну, шупс, если не знали, пожалуйста, читайте Google. Короче, переходим сейчас с вами, посмотрим, сколько стоит. Тестируем и смотрим вообще все там, короче, интерфейс управления, потом делаем выводы. Так, а вот по стоимости $305 на текущий момент. Это на продавце, которого мы рекомендуем, у которого брали конкретно мы, и он доставили нам, вот видите, тут новое место, там мы в Украину брали. Пожалуйста, доставляется. Теперь, по тому, что у нас заявляется сам производитель, здесь у нас Qualcomm Cortex A70, знаете как они? Qualcomm 4-ядерный A73 2,2 ГГц. Как они его называют, Qualcomm Networking 1220 Platform, короче, вот такая вот штука, по 2,2 ГГц, 4 ядра, все очень прикольно, и плюс у нас еще есть Networking Acceleration Engine, это у них по сути NPU-шка на 1,7 ГГц, двухъядерная для ускорения самой по себе сети. 2 гигабайта памяти, MU-MIMO у нас на каждом из диапазонов по 4х4, и плюс еще теоретическая максимальная скорость, смотрите, в 2,4 у нас 1376 мегабит, в 5,2 ГГц и 28824 в 5,8 ГГц. Те, кто не знал, 5 гигагерцовый диапазон делится на DFS каналы и нижние каналы. Нижние это у нас по сути 5,8 с шириной канала, с шириной 160 МГц. 5,2 это у нас с шириной 80 МГц от сотого там, до там, 100 там, какого-то. Посмотрим далее посмотрим. Ну, по поводу портов вы уже поняли, что у нас там есть. Мы с вами уже это обсудили. LED-индикаторы, больше они тут у нас ничего интересного не пишут. Ну, пошли посмотрим, что сам он заявляется производителем. 8К стриминг. А для чего он нам 8К стриминг? 12 way signal amplifier, то есть 12-направленный амплифер сигналов. Ну, короче, здесь усилителей каких-то сумасшедших. NFC есть. NFC вообще самая бесполезная штука. И самая, я вам скажу, как бы ее отключить. Ну, то я думаю, что на 4 PDA есть какие-то моменты, потому что через нее взлом можно делать. То есть ты пришел, по сути, квакнулся. Я не знаю, как это делали, я не делал, не знаю. Но подключаться через NFC вроде как можно. Так, дальше Wi-Fi 7, тут они заявляются, 5 гигагерцовый двухдиапазонник и много еще всего тут нам нарассказывали. Но об этом всем я вам расскажу чуть-чуть попозже, когда уже будем рассматривать. По сути, кстати, у них процессор здесь Qualcomm IPQ 9570, 14-нанометровый. Чтобы вы понимали, то есть это вот, ну, про то, что там Qualcomm Networking 1220, это сама по себе система, но сам здесь стоит Qualcomm Cortex A73, это конкретно Qualcomm IPQ 9570. Слушайте, ну ссылка в описании под видео, подписываемся, давайте пойдем уже потестируем его сразу же на скорости, а потом интерфейсы управления посмотрим. Знаешь что, Лиса, а нам
заявляют некоторые подписчики, что мы подтасовываем результаты по роутерам, и реально там нет тех цифр, которые мы показываем. Давайте мы сегодня снимем тесты в один дубль. И я вам сейчас покажу, смотрите, вот вообще без единого монтажа будем снимать, как это все организовано. Вот наш Xiaomi 10, да, то есть сюда заходит у нас интернет. Куда? Нет, сюда заходит интернет, вот, пожалуйста, с оптического терминала. Это у нас уходит через оптический, это десятка, вы на распаковке это видели. Мы используем вот такие вот 10-гигабитные SFP модули, которые мы купили на AliExpress, кстати, ссылка в описании под видео. Смотрите, идет у нас десятка на наш switch, у нас вот заходит десятка сюда, отсюда десятка у нас идет на KNAP. Вот, пожалуйста, сетевая карта 10-гигабитная с активным охлаждением, кстати. И 2,5 гигабита мы даем на комп. То есть мы проверяем все возможные, у нас вот приходит 2,5 гигабита от портов, от роутерных сюда. То есть фактически, что мы сейчас делаем? Пошли за мной. Так, смотрите, у нас есть десятка сеть. У нас там поднят на докере в роутере, вот, пожалуйста, его адрес 192.168.31.1.3000. У нас поднят OpenSpeed Test сервер. Это для того, чтобы проверить, что там действительно десятка есть. Стартуем. 10 гигабит. Там честные 10-гигабитные порты. При этом мы сейчас тестируем фактически, ну, у меня Зюхель стоит, как его, господи, Switch, тут никто не сомневается, что он 10-гигабитный. Но 10 гигабит, показывай. Ну, на отдачу, кстати, я вам сразу говорю, докер в Xiaomi BE 10000 на загрузку имеет 10 гигабит, на выгрузку у него 2,5 гигабита обрезана скорость. Ну, если вы найдете для себя больше провайдера, скажите, мне интересно. 10 гигабит честные. Теперь 2,5 гигабита порты. Тот же самый адрес, те же самые порты. Пожалуйста, мы обновляем. Давайте. 2,5 на 2,5 должно показать. Смотрим. Ну, там плюс служебный трафик. Давайте. 2,4. То есть у нас фактически, мы сейчас проверяем LAN, WAN. У нас все проверено. То есть и десятка честная, и 2,5 гигабитные порты честные. То есть мы имеем с вами отличный, скажем так, результат. То есть сам по себе сервер поднят в роутере. То есть 2,5 на 2,5. Все одним дублем, ничего не прерываем. И теперь, смотрите, у нас в маршрутизаторе включено мультилинк, включены 5-гигагерцовые сеть. Мы с вами, вот это сервер мы подняли на 10-гигабитном нашем. Вот, пожалуйста, на 10-гигабитном, который идет через роутер на Wi-Fi обратным ходом. Пожалуйста, проверяем наш Wi-Fi-чик. Wi-Fi-чик максимально, что мы видели здесь 1,9. Сейчас сделаем серию тестов. Вот, пожалуйста, 1,8, почти 1,9 гигабит на Wi-Fi. Я сейчас покажу, что это именно он подключен. 1817 на 1000, там, грубо говоря, 600, 700. То есть, ребят, ну, одним дублем. Так что, врем мы? Нет, не врем. Это действительно такие скорости дает такой роутер. Да любой роутер мы так именно тестируем. У нас есть все оборудование. Есть 10-гигабитное, 2,5 гигабитное. У нас есть разные Wi-Fi 7 устройства. У нас даже есть 6-гигагерцовые устройства, но в таком роутере нету. Пошли теперь тестировать на покрытие. То есть, если вы не знали, какая у нас студия, то есть, смотрите, это вот этот вот кабинет. Вы видели, где стоит роутер. Он стоит в углу этого кабинета. Пошли за мной. У нас это наше полностью здание, полностью 2 этажа у нас там еще монтажное есть. Пошли за мной. Это 165 квадратов второго этажа, только второго этажа. Здесь у нас комната отдыха, здесь у нас, те, кто не знал, основная съемочная площадка. Пошли здесь тестировать. Это следующая комната, где мы будем с вами получать вот такой вот результат. То есть здесь падения практически нет. То есть, ну как говорят, там, пробивает стены. Нет, не пробивает, огибает. Роутеры дают неионизирующее излучение, которое не проникает через бетонные стены. 1,5 на, сейчас посмотрим, ну приблизительно на 1,5. Пойдем дальше. Подождите, мы сейчас еще этажность проверим. Когда говорят вот
ты там что-то придумал? Фигня. Фигня. Пошли дальше. Идем дальше, идем дальше. У нас есть еще склад. Это самая дальняя точка студии. Офис квадратный, и мы в другом углу. Смотрите. Смотрим результат. Против света, давай повернемся. Мы здесь имеем гигабит. Даже больше. На отдалении в 165 квадратном офисе. То есть гигабит. Ребят, у нас на этой дистанции сколько леса норма падения? 60%. 60%. Здесь мы имеем меньше 50% норму падения. 1 гигабит на 745. То есть он покрыл 165 квадратов, не находясь в центре. То есть теперь представьте себе радиус в каждую из углов по 165. То есть если разрисовать квадратное помещение, то есть роутер здесь, мы в том углу. А теперь смотрите, он может, если он здесь стоит как в центре, то он таких 4 окна может покрыть. Теперь пошли дальше. Пошли дальше, все одним дублем, ребят. Один дубль. Этажность. Пошли. Это чтоб не говорили, что мы что-то придумываем, что-то монтируем. Там сейчас злые фиксики, наверное, бегают и переставляют роутер, за нами носят. Да? Стартуем здесь. Этажность. Когда мне говорят, а ты найди какие-то устройства, которые будут дальность этого роутера, пожалуйста, это Google Pixel 8 Pro, европейский, с задушенными модулями, не 30 dBm, это не американский Google Pixel 8 Pro. Если бы он был американский, здесь был бы Wi-Fi еще круче. То есть мы имеем, опять же, норму падения на загрузку меньше 50%. На отдачу будет норма падения больше, потому что здесь уже вступает в силу того, что устройство должно быть мощнее для того, чтобы достать до роутера. Если роутер ему насаживает на загрузку нормальную скорость, то на отдачу, само собой. Ну что, посмотрели тесты? Интересные тесты, да, и по покрытию, и по скорости. Но, смотрите, у нас 3 диапазона, мы сразу видим. Сейчас подключено 11 устройств у нас. Пожалуйста, мучайтесь, работайте, все хорошо вроде бы, но тут у нас выплывает такой момент, что мы эти сети объединить не можем. Ну, во-первых, у нас сразу появляется функция хранения. Подключен SSD-шник у нас. SSD-шник мы должны подключать с форматом внешнего хранилища X4, то есть с форматом диска. Есть у нас отключение USB 3. Объясняю, на USB 3 у нас может быть интерференция на 2,4 ГГц, на USB 2 2,4 ГГц не затрагивается, то есть даже Intel когда-то проводила, то есть можно отключить, если вам 2,4 надо. Я 2,4 особо не смотрю, то есть вы видите сейчас тест, 2,4 я даже не тестировал, как вы поняли, то есть это стандартные показатели, для 2,4 это уже можно вообще забыть, только для устройств умного дома использовать. Samba протокол. Samba протокол у нас при подключении SSD-шника можно подключаться с винды на диск, и в принципе максимальная скорость, которую обеспечивает это 300-320 мегабайт в секунду, ограничена по сути наш Samba диск, Samba протокол скоростью 2,5 гигабит. Очень неплохо. Есть возможность подключения виртуальной памяти. Здесь у нас сейчас 2 гигабайта, как мы видим. Но у меня, видите, больше 20-30% никогда я вот по мониторингу никогда не занимал. И можно еще 512. Не вижу смысла, если у вас не очень много, допустим, устройств. Есть докер. Те, кто не знает, что такое докер, пожалуйста, ищите, смотрите. У меня тут поднят сейчас OpenSpeed тест. Можно Transmission поднять, Matrix, все, что хотите. Даже можно заморочиться, установить стороннее управление. Нормальное для докера, а не вот это то, что есть. Теперь у докера ограничение по загрузке 10 гигабит, он 10 гигабит таскает, по выгрузке на докер, то есть докер способен принять по скорости 2,5. Отдать докер может 10, то есть вы можете рассчитывать на то, что сервер не ограничен, допустим, в BOE 7000 это ограничение 2,5 на 1,5, здесь 10 на 2,5. Дальше у нас
идет общие настройки. Здесь у нас есть многодиапазонный Wi-Fi, в принципе, и мультилинк мы с вами уже тестировали. 6 ГГц нет, уже устал повторять, что Wi-Fi 7 это не обязательно 6 ГГц. Минимальный набор Wi-Fi 7 согласно с утвержденным спецификациям и стандартам это WPA3, мультилинк, 4К CAM, наличие МЛО, да, МЛО, мультилинк и поддержка 802.11be протокола. И все, это уже считается полноценный Wi-Fi 7, Wi-Fi 7 6 ГГц и 320 МГц ширины канала, это дополнительные уже плюшки по сути. В 2.4 у нас есть 40-20, 40-20, скажем так, миксованный режим. Есть у нас WPA3 и каналы от 1 до 13. Также у нас есть 5 гигагерцовая сеть простая, на 80 мегагерцовая в ширине канала. И каналы поддерживают в основном DFS от 149 до 165, а простая сеть у нас, вернее не простая, а игровая сеть, как я это называю, как они это назвали, которая поддерживает 160 МГц. Она поддерживает каналы от 36 до 64, что в принципе обеспечивает нам неплохую скорость. С WPA3, пожалуйста, тоже используйте. Режим совместимости Wi-Fi 5, это если уже там у вас очень много Wi-Fi 5 устройств, можете включить, он будет, если, допустим, на них не правильно работать, он так обратно совместим. Режим энергосбережения TWT, классная тема, которая позволяет не постоянно обмениваться данными для проверки доступности устройства, а там какой-то ультракороткие пинги есть, и по сути это может сберечь заряд смартфона, допустим, планшета, вашего ноутбука, есть поддержка MU-MIMO, и вот эта вот последняя функция, это быстрое соединение, это для устройств умного дома экосистемы Xiaomi, я его сразу отключаю. Настройка интернета. Подключаться можно через DHCP, PPPoE и статический IP. Также мы можем здесь клонировать MAC-адреса, можем прописывать, кстати, DNS, переключать рабочие режимы переключения между режимом маршрутизатором и режимом повторителя. Также у нас есть настройки IPv6 и выбор WAN-порта. WAN-порт у нас мультипорт, по сути, мы можем с вами выбирать под любой порт. Смотрите, можем, например, десятку назначить на SFP-шке, если у вас, допустим, заходит оптика какая-то на SFP совместимая, либо через LAN у вас десятка заходит, либо на любой из 2,5 гигабитных портов вы можете назначить WAN-порт, либо использовать автоматический режим. Также у нас есть беспроводной контроль доступа, но это, по сути, белые и черные списки MAC-адресов, ничего интересного для нас не представляет, а в настройках LAN-сети самые обыкновенные, допустим, DHCP-серверы, его управление. В системных настройках можно выключать, включать и регулировать индикаторы светового порта, или, допустим, светового настроения или индикаторы состояния. Есть у нас регулировка вентилятора, так как у нас активное охлаждение можем делать тихим, сбалансированный режим и максимальный режим. Здесь есть обновление, резервирование настроек и тому подобное. И самое интересное у нас в расширенных настройках системы. В расширенных есть QoS, самый простой, ну а как они пишут, интеллектуальное распределение, это по сути установите общее ограничение, не более. Поддержка DNS переадресации портов. Вот, нажал переадресацию портов, есть поддержка VPN, но VPN здесь никаких серверов вы организовывать не можете, здесь есть список VPN серверов, можете попробовать поднимать VPN сервера через докер, это тоже возможно, если заморочиться, можно все на самом-то деле. И при том здесь есть умная переадресация VPN, вы можете, например, если подключены к какой-то службе VPN, то можете переадресовывать это приложение, либо, допустим, MAC, ну вот смотрите, здесь по-другому чуть не так, что там приложение трафик по устройству, либо разделить по адресу. Можете вот таким вот образом VPN перераспределять. Ну и настройки WAN-порта, потому что он поддерживает Double WAN. Вы можете, например, 2 десятки сделать в режиме агрегации пропускной способности. И, ну, представляете, что это получится. Да? Либо делать отказоустойчивость. Объединять можно любые порты с любыми портами и отказоустойчивость делать на любые порты. Есть поддержка IPTV на LAN, есть агрегация портов LAN. Например, если у вас есть на текущий момент у нас сервер с 2 10-гигабитными портами с поддержкой 802.3 AD протокола, вы можете через агрегацию портов LAN заагрегировать, допустим, 2 десятки, либо 2 2,5, либо 10 и 2,5 не сагрегируешь. Также у нас есть игровой сетевой порт, не думайте, никакой интеллектуальщины нет, есть простая физика, где мы назначаем порт, у которого пакеты будут идти с периодичностью определенной, вне зависимости от того, сколько устройств сети, как они там будут тормозить, что там у них будет задерживаться, этот порт будет иметь приоритизацию. Ну и есть настройка сетевого SFP, это у нас 1, 2,5, 10 гигабит, пожалуйста,
пожалуйста, используйте, можно это тоже делать. Короче, готов пройти, ну, кроме того, что у нас можно меш еще здесь добавлять, но это все мелочи. Можно пройти и прорезюмировать данный роутер. Конечно же, для питания этого роутера его можно как столик использовать, кстати, наверное. Не понадобится вам никакой ядерный реактор, вам достаточно простой розетки, но роутер действительно получился классный. Насколько целесообразно его покупать, я считаю, что нецелесообразно, потому что BE7000, вы увидите это еще в сравнении, предлагает за свою цену намного более лучшие варианты, то есть те же самые USB-шки 3, и 2,5 гигабита хватает за глаза, поверьте. То есть я буду использовать оба роутера, BE7000 едет ко мне домой, этот будет использоваться в офисе, поэтому, ребят, мы рекомендуем, он классный, если вам не жалко $300 и вы знаете, как реализовать реальные 10 гигабит. По скоростям, по Wi-Fi вопросов нет, по покрытию вообще вопросов нет. Ну и десятка есть десятка, ребят. К ней еще придется вам докупать карты, SFP-шки, свечи, если вам надо больше одного или двух портов 10 гигабит. А в целом я свое мнение сказал. С вами был Бабл на канале Техно.